Я уложила Варюшу сейчас, минут 20 еще на руках подержу и попробую переложить в кроватку. Первый день после больничного у Василисы прошел в садике замечательно. Ну, насколько это возможно. Воспитательница сказала, что Василечек несколько раз звала меня, плакала, но отвлекалась, все хорошо. И она еще полдороги потом шла, рассказывала, как она меня звала, ждала, а я не приходила. Я говорю, ну вот же я пришла. В общем, сегодня я ей напомнила, что я за ней приду. Она вообще без проблем сегодня в садик пошла. И вчера я ее спрашивала, она говорит, да, конечно, я пойду, в общем, все хорошо, тьфу-тьфу-тьфу. Я боялась, что может быть как-то не очень, но все замечательно. Это меня радует и, я думаю, очень даже неплохо разгружает. Тем более, когда она уже будет ходить на целый день, это вообще будет песня. Дима с утра отвел, вечером вместе с ней пришел. Вот, так что красота. Еще вчера перед тем, как, кажется, прийти домой после поликлиники, мы зашли в магазин новый рядом. Вообще, я так рада, что он открылся. Это огромный магнит с широкими пролетами между стойками, между товаром. Спокойно можно разойтись с двумя колясками. Это невероятно круто. Еще удобно, что это напротив детского садика. То есть вот сегодня мы с Варечкой, наверное, пойдем на часик пораньше, пока мы доедем на коляске, пока зайдем в магазин, пока я посмотрю, что-то куплю. В общем, вообще шикарно. Хотела с вами поделиться. На неделе у нас была такая сложность. Частично она и сейчас продолжается, но уже не так остро. Варечка проснулась ночью с просто жуткими орами. Ничем ее нельзя было успокоить. Она кричала, ругалась 2 часа. Она плакала лежа, плакала стоя. В общем, все это во сне. Мы пробовали ее, обратно спокойно погрузить в сон, но не получилось. Я говорю, все, давай будить. Включили свет, взяли ее столбиком, уже варь. Вот, она проснулась, и уже было видно, что она просто капризная. То есть она замолкала, потом опять начинала капризничать. И, конечно же, я глобально боялась, что что-то серьезное. Но раз ребенок отвлекается, раз как-то более-менее спокойно, значит, нормально. Но видно было, что ее что-то жутко беспокоит. И, в общем, по итогу через 2 часа я уже там, знаете, колыбельные включала, и сама пела. И Дима с ней тут ходил, мотылялся. В общем, много чего делали. И по итогу я включила стиральную машинку, звук стиральной машинки. Я бы сказала, не звук, а ор. Она выжимала и такой стоял. Вот, еще потом я минут 20-30. Извините. Минут 20-30 я ее держала на руках, чтобы она уже точно ушла в глубокий сон, и положила. Она поспала еще 3 часа, и началось все то же самое. Дима ее забрал. И еще, наверное, час я как-то так через пень-колоду покемарила. Потом проснулась. Она уже опять была капризная. Говорит, первые полчаса еще было нормально. Вот, в общем, потом опять ее стала укладывать, опять то же самое. Она хочет спать, хочет заснуть, у нее не получается, она ругается. Опять я включила эту стиральную машинку, все сработало. Вот после этого уже она проснулась более-менее нормальная. Вот, и я обнаружила верхний правый резец. Он прорезался. Видимо, из-за этого было столько криков. Сейчас, конечно, тоже капризность, она такая повышенная, но, конечно, уже не то. Равнять нечего. Там мы немножко, конечно, с Димой перетрухали. И в связи с этим у меня, видимо, это, вот как, знаете, бывает последняя капля, не знаю, усталости, нервов. В общем, пока я ее в первой половине дня укачивала 2-й раз со стиральной машинкой, у меня случился, не знаю, наверное, нервный срыв. Я ревела тут, чисто что не орала, но белугой практически. То есть, здесь, благо, частный сектор, а особо ничего
я думаю, не слышно. Ну вот, сидишь себе спокойно, рыдаешь. Дима как раз с Василисой ушли, там дела какие-то делали, а я тут сидела, плакала, понимала, что какой-то вообще жуть меня накрывает. Еще, знаете, это и общее состояние, и усталость, и то, что после этой ночи впервые за долгое время у меня опять вылезла паническая атака. Она у меня проявляется, знаете, меня спирает грудную клетку. Ой, даже говорить тяжело. Вся издевалась. Только кто сидел спокойно, нормально. Вот, у меня спирает грудную клетку, хватает горло. И такое впечатление, как будто кто-то меня держит за горло или что-то застряло в горле. Очень приятное ощущение. Ночью, потому что у меня пошел легкий приступ, и с утра уже прям меня крепенько схватило. И я уже, я же говорю, сидела тут и рыдала, и что только не получилось. И я понимаю, что мне опять как бы нужно с этим разбираться, но у меня нет такой вольности и возможности, как это было без детей. Я сейчас не могу их оставить и уйти разбираться с этим. Я не могу оставить детей, потому что сейчас это триггерная точка, это моя жуткая усталость. Уйти из этой усталости я не могу чисто физически. Если с Василисой, да, это сейчас еще как-то более-менее реально, она начинает ходить в садик, и эти моменты меня разгружают. Варечка со мной сейчас всегда. Она не может без меня. И я не могу без нее. И, в общем, я вспомнила, что тогда одни из первых моментов, чем я справлялась, это медитация. Я не могла уснуть. Вот. И я пошла в интернет, в YouTube, нашла медитацию, и она очень быстро меня вырубила. Мне прям, комфортно было. Я очень проснулась, выспавшаяся, перезагрузившаяся, без приступа. Не может зайчик говорить. Не надо? Она говорит, заяц не может говорить. Говорить не может. А научиться надо говорить. Понятно? Надо научиться говорить. Ишь ты, ушко растопырил туда, поднял. Пойдем искать. Давай помогай искать. Давай, помогай. Нет тут? Нет, не видишь? А там? И там нету? Ну тогда давай здесь посмотрим. И здесь нету. Это же надо так придумать. Нету. И Ну вот так вот зайца искать. Вот она где. Вот она где. Вот одна задница торчит. Чё там? Чё ты там потеряла? Это потеряла. Все, больше в прятки не играем, Василис? А что ты шатаешься тут? Ты же спряталась. Ты будешь прятаться? Ты будешь прятаться? А? Варенька. Вай. Ну вот. Давай. Мы найдем сейчас. Пойдем сейчас, мы найдем. Обязательно мы сейчас найдем. Обязательно найдем. Проверим, все сейчас все найдем. И тут нету. Ну давай, думай где все-таки, думай головой. Уши поднял, значит думай маленько. Пойдем. Пойдем. Давай. Давай искать, давай. Пойдем искать. Нет? Нет ее. Вот, о, зайчик помог. Какой Это мышка. Мышка? Мышка-нарушка. Лягушка-квакушка. Вот пряточки. Ну что ж, народ, всем большой привет. Наконец-то взяла в руки телефон поснимать. У меня много покупок, и основная это часть подготовка к дню рождения Василисы. Но я уже, как вы поняли из
какого-то там предыдущего видео. Потихонечку уже думаю о новом году, как правильно сказать. Вот, купила вот такой вот отрывной календарь, как у меня бабушка все время его называет, численник. Сестра поржала, говорит, кулинария. Я, честно говоря, надеялась, что здесь будут рецепты, но здесь и есть какая-то часть рецепты, какая-то часть, я что-то там читала, типа, как правильно сказать, экскурс в историю кулинарии. Вот, ну, в общем, оставила себе. Да, мне очень понравился. И мне вообще катастрофически на кухне, на холодильнике не хватает календаря. Но сильно большой его нельзя брать, потому что как бы его судьба неизвестна. В течение года Варя как раз научится, или уже будет ходить, или научится ходить, и будет потом и стулья подставлять. В общем, могут быть сложности. И я нашла вот такое решение. Вообще календарь, он, видите, задние магнитики. И вот как раз все 3 месяца видны. Вот такой вариант мне вообще безумно подходит. А что тут кричат, Варюш? Что тут кричат, а? Непонятно, что кричат. В рот не лезет крышка, да? Вот и кричат. Вот, и мне, в общем, безумно понравился и вид, и вообще исполнение. В общем, классно. Отрываешь. Все очень удобно. Вот. Ну, это то, что касается новогодних как бы закупок. Еще я купила открытки. В этом году опять хочу отсылать открытки. В общем, мне это очень-очень нравится. Я думаю, что мне на это будет возможность и время, так или иначе. Вот. Я решила, что Василечек в этом году будет у нас нарядной принцессой. Мама решила. Вот. И взяли вот такое платье. Вообще безумно крутое качество у платьишка. Я не ожидала, потому что его цена 900 рублей. Ну, необычно вообще. Потом взяла вот такой вот ободочек. В общем, посмотрим, что ей больше понравится. И еще я взяла, не знаю, это, наверное, в разное время потом будет, вот такую корону. Мы ее потом соберем. В общем, будет менять образы. Вот, и сейчас покажу, что еще взяла. Торт в этом году я решила, что делать не буду. Куплю уже готовый. Наверное, в Бахатле возьму. У нас магазин тут есть такой. Там вроде своя пекарня или что там. Вот. Раньше это была крутая сетка, сейчас не очень, но цены до сих пор очень приличные. Вот. И вот такой взяла имбирный пряничек. К слову сказать, пряник выбирала Василиса, потому что мне 2 очень сильно понравились. Мне было очень сложно выбрать между ними. В общем, я ей на телефоне показала, она выбрала вот этот вот пряничек на торт. Потом я решила взять вот такую нестандартную свечку. Она мне так понравилась, такая крутая идея. Вот, я думаю, будет тоже хорошо. Взяла кондитерскую посыпку, что-то вообще нет, недорого, все, думаю, вообще нормально подойдет. Вот. И вот здесь вот цветочки, они из рисовой бумаги, съедобные. Вот, ими я тоже хочу украсить тортик. Вот такой вот небольшой арсенал для торта. Вот. Так, это наш арсенал по украшению по шарикам, но это еще не все шарики. Вот, еще к платью я решила, думала что-нибудь типа аквагрима, но рисовать я не очень, да, тем более на лице. А это вот, ну, переводки, что ли. Вот это на лоб, а вот это вот на щечке вроде. Ну, думаю, будет нормально, как вариант разнообразия. Вот, заказала вот 2 комплекта таких вот шариков. Вот, мне кажется, очень даже нежно, классно должно быть под общую гамму. И заказала вот такую цифру. Она такого пудрового, что ли, цвета розового и с золотой короной. Вот, большая такая цифра 3. И как раз вот с прошлого года у нас осталась стойка. Наверх эту цифру 3. И вот дальше шарики. Вот, их тут в комплекте, да, 5 штук, то есть 10. И вот 11 тройка наверх. Как раз вот даже нельзя, чтобы кто-то лопался. Вот.
А вот это вот в прошлый раз Василиса у нас убила растяжку. В общем, я купила новую. Вот так вот будем ее связывать. Тут, видите, ниточки, принцессочки. Вот, мне кажется, тоже будет круто. Вот. И еще я заказала вот такие вот шарики. Здесь, получается, у нас наборчик идет. Они все фольгированные. Вот надуваем корону. Вот, потом, вернее, это ободок корона. Здесь просто шарик корона на палочке. Вот, а здесь уже, видите, да, меня тут все уже оккупирует. А это крылья фольгированные. И вот это вот завязочки, на которые можно завязать на плечики. Вот так что, вот так вот. Мне кажется, должно быть круто, весело. И где-то у меня с моего дня рождения должна остаться фольгированная скатерть на стол. Ну, я не знаю, нужно вспоминать, где она лежит. Надеюсь, не забуду. Варвара! Ну, как интересно. Ну, ничего, мы на твой день рождения тоже тебе что-нибудь интересное придумаем. Когда очень хочется камин, и выкручиваешься как можешь. Да? Ты будешь во влоге?